lumea limită la vernisarea expoziției de tablouri Vocele Vii ale Florilor. Protagonista evenimentului de astăzi este Lilia Marcina, meșter popular a Republicii Moldova, șefa Centrului de Creație Diana. Este biolog de profesie. A făcut studii la Universitatea de Stat Taras Șevcencu din Kiev. Și pe parcursul la 30 de ani își desfășoară activitate științifică la Academia de Științe în calitate de cercetător în domeniul micologiei plantelor. Este autor și coautor a peste 100 de lucrări științifice. A făcut școala la meșterul popular Ivanov. Participă la peste 72 de expoziții urășănești, republicane, internaționale. Operele domniei sale au fost prezente și la expoziții tematice a poetului Mihai Eminescu și renumitului pictor Nicolae Rerich. Lucrările domniei sale le găsim și în Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală. Le întâlnim și în bibliotecile din orașul Chișinău și în galeria de picturi din orașul Dubăsari și mai ales în colecții personale din Moldova, România, Ungaria, Ucraina, Statele Unite ale Americii, Italia, India, Germania, Israel. Creația ei întruchipează o gamă de flori, natură moartă, dar care exprimă conținutul metaforic al imaginației poetice. Colecția personală de tablouri a Liliei Marcina conține tablouri cu diferite tematice. Amintiri din copilărie, tradițiile Moldovei, instrumentele muzicale a diferitor popoare din lume, tainele Orientului, opera poieților clasici Mihai Eminescu, de asemenea, Alexandru Pușkin, Sergei Esenin. Pe lângă faptul că este șefa Centrului de Creație Diana, cunoștințele sale în arta floristicei le transmite copiilor din Centrul de Creație pe lângă Biserica Sfântul Vladimir și florile de albă. Și clubul preșcolarilor Florile de Albă. În anul 1991 este apreciată cu premiul Academiei de Știință a Republicii Moldova pentru monografia Micoza Viței de Vie. Iar în anul 2001 îi conferă titlul de meșter popular al Republicii Moldova. Tatiana Oprea Zaharova este curatorul acestor evenimente culturale și principalul organizator al acestor expoziții de tablouri. Și vrea și ea să ne spună, să facă unele comentarii la expoziția de tablouri a doamnei meșterului popular a Republicii Moldova, Lilia Marcina. Mulțumesc, colegă! Здравствуйте, дорогие друзья! Мне безумно приятно видеть столько знакомых, столько чудесных лиц, столько творческих людей в этих стенах.
Библиотека на сегодня является, именно наша научная библиотека, является центром, который объединяет и искусство, и науку. И вот сегодня мы представляем выставку человека, который работает именно в двух этих областях, Лилию Анатольевну Маржину. Имя это очень известно. Если я буду говорить, как много лет я знаю Лилию Анатольевну, мне будет неудобно, потому что женщин нельзя спрашивать о возрасте. Она прекрасна, она интеллигентна, она аристократична, и это во всем проявляется. В творчестве, в речи, в том, как человек держится, в том, что он делает. Вот. Прежде всего, самая главная черта, которую я подчеркиваю Лилии Анатольевне, это благородство и вкус. Это изумительный человек. Я хотела говорить много, но сегодня столько желающих рассказать обо всем, что я буду максимально сокращаться. Я хочу сказать только одно, что все работы, они повешены очень часто, и нам могут сказать это в упрек, но мы пытались максимально много картин повесить, потому что цветы, картины из цветов, сделанные в технике Ашибана, к сожалению, недолговечны. Это цвета, это та красота, которую нельзя унести, которая не будет храниться веками и десятилетиями. Мы очень хотели, чтобы как можно больше людей увидело это, чтобы как можно больше людей оценило по достоинству. Вот. И мне очень приятно представлять сегодняшнюю выставку. А теперь я хотела бы предоставить слово Татьяне Александровне Васнецовой, супруге посла Российской Федерации. Дорогая Лилия, я хочу сказать, вы знаете, вот ровно год и несколько, наверное, месяцев мы приехали с мужем сюда, в Молдавию. И спустя где-то дней 5 звонит наша любимая Людмила Алексеевна, представляется, говорит, вы знаете, Татьяна Александровна, мы хотим вас видеть на выставке флористики. Прошло 5 дней. Я не знаю никто здесь, что находит литер. Хорошо, я так вас видана. И, значит, именно тогда я познакомилась, ну, вот тому назад, с Лилией Анатольевной. Конечно, я знаю, что такое флористика, какое это направление. Но, значит, это была выставка в Российском центре науки и культуры. Выставка нашего клуба. Клуба, да, клуба «Диана». И там я увидела просто необыкновенные работы и подумала, как же надо любить вот это направление искусства, какой же надо иметь высокохудожественный вкус, чтобы вот из этих растений, цветочков, лепесточков, тычинок создавать произведения художественные, да, искусство. И более того, мы все радуемся, любим цветы, но нет людей, которые безразличны, да, к живым цветам. Потом цветы, естественно, они не могут цвести всю жизнь, да, но так уж жизнь складывается, цветы увядают. А благодаря вам, Лилия Анатольевна, и вашим коллегам вы придаете им вторую жизнь, второе дыхание. Да, вы даете нам радость, зрителям, прийти и посмотреть на эти красочные картины, которые сделаны, причем совершенно в разной манере. Поэтому я считаю, что раз в год открытие выставки – это большой успех. И, естественно, если раньше будет, это будет раньше, мы будем ожидать. Я буду ждать следующего вашего приглашение. Да. Я хочу вам, да. Это, конечно, просто подарить такой. Это наш народный промысел. Россия, она славится, да, художественным промыслом. Все знают Палев, Жостова, Гжель. И вот эта роспись, конечно, это ни в какое сравнение не идет с такой вот тонкой работой, но тем не менее она тоже ручная. И это просто вот. Благодарим вас. А поскольку сегодня вот от Татьяны Александровны прозвучала фраза о том, что она была познакомилась с нашим дорогим художником именно благодаря Людмиле Алексеевне Лощеновой, председателю Русской общины Республики Молдова, я бы очень хотела, чтобы
вы сказали пару слов. Вы очень важный можно человек. Подойти к вам? Да, пожалуйста, подойдите. Потрясающе, королева. Я знаю, что вы очень большое участие принимали сюда. Я хочу вообще поклониться всем присутствующим, моим милым дамам, моим красавицам, ну и, конечно, мужчинам тоже. Спасибо, что они приходят. Аллочка Аркадьевна, вы тоже здесь замечательно. Что вам сказать? На протяжении многих уже десятилетий я лично живу вот этой темой. Помимо других тем очень сложных, очень тревожных даже, я бы сказала, когда я общаюсь с флористами, я так отдыхаю. Отдыхаю душой, мозгом, мои глаза отдыхают. Однажды я была в Москве на международной книжной выставке. Это тоже потрясающее событие в международном плане, выставки в Москве. Это грандиозное очень событие. Но когда я узнала, что в одном из павильонов открыта выставка флористов, я, конечно, побежала Помчалась туда. И помните, с каким я восторгом приехала, рассказывала нашей незабвенной Ирине Павловне, человек, который создавал это детище клуб «Диана», и считаю, что это большое достояние нашей республики. Астай Бога, цие ностру, так и его спуск с Лимбодистан, Питева Губинти. Татьяна Александровна тоже очень уже знает многие слова. И Олег Владимирович, супруг Татьяны Александровны. Главное понимать душой людей, которые вокруг тебя, и тогда все легко постигается. Вот те люди, которые знакомы с флористикой, ну как и с искусством, очень таким мощнейшим искусством воздействия на человеческую вот душу, я хотела найти какое-то слово очень такое приятное, чтобы оно, то это просто, не нужно никакие лекарства, между прочим. Это точно. Сырье, это такое грубое слово, сырье, которым используют вот для потрясающих картин, это же все то, что природа подарила целебно. И зачем на тот фурацилин, и зачем на тот пенициллин, и так далее, и так далее. Взяться за цветочек, сначала посадить зернышко, как делает Лилия Анатольевна. Потом вырастить цветочек, вырастить деревко. Потом узнать, когда сорвать листочек и даже вот эту замечательную ниточку, которая здесь есть. Я бывала, усики. Я бывала, конечно, на участке, где Лилия Анатольевна творит живую природу, живую красоту. Как она бережно все, там у нее никаких помидор, ничего подобного. Там только красотища, понимаете, красотища неписуемая. И мы, конечно, соседи, кто там на этом массиве, да и другие гости, и Людмилочка, и многие другие. Мы любуемся, восторгаемся, и эти золотые ручки, они и лопатку держат в руках. И сапу, и другие инструменты, с помощью которых потом то, чем мы сейчас любим. И ножовочку. Конечный результат всего того, что делает Лилия Анатольевна и ее подруги. Потому что, почему говорю, потому что многие из нас бывали там и видели этот колоссальный труд. А потом все мы с вами настолько много лет знакомы, знаем друг друга. Я вот сейчас вспоминаю, какой зал лучше всех залов, в которых выставка была представлена. Какой зал? Танечка, я вас не обижу, потому что мне кажется, что этот зал один из лучших. Один из лучших залов. Мы, между прочим, не первый раз. Мы, между прочим, там второй раз. Я помню правильно? Да. Я расскажу в хронологии. Все, конечно, когда-то в театре Чехова, вестибюле, помните, тогда вы первые выставки клуб Дианы делал. Большая история у клуба, у членов этого клуба. И мы гордимся, что когда-то, много лет тому назад, тогда мы, вот, женщины, внедрились в русскую общину, и женщины пришли и стали тоже рядышком. И Алла Аркадьевна когда-то пришла вместе со Светочкой, еще у нас Светлана Нестерова была, пришли, мы вам поможем. Вот так и другие многие, которые здесь, вот так и русская община прибывается, и мы в Молдове,
Мне кажется, что мы очень гармонично вот в обществе молдавское, потому что у нас люди разных национальностей, и мы помогаем друг другу, и учим быстрее язык общения в общении, и никаких проблем. Я думаю, что если бы... ну, не буду я про политику. Не надо. Я хочу вам сказать, дорогие мои замечательные, мы поздравляем Лилию Анатольевну прежде всего с этим огромным событием в ее жизни, раз. Второе, мы поздравляем весь клуб «Диана», два. И, конечно, библиотеку Академии наук, которая всегда показывала примеры очень позитивные. Очень позитивные. И я хочу, чтобы сейчас... Я орден вручаю, да? Нет, сначала читаю. Начало. Светлана Яковлевна, одна из наших потрясающих... Коллега, да. Я не член клуба, да. Но я приятельница Лилечки. Но вы почетный член, да, русской общины. И мы недавно с ней провели выставку японо-китайского прикладного искусства в библиотеке Ломоносова. Не очень много народу было, но я думаю, что это начало. У нас в планах еще выставка художественных промыслов России. И затем у нас будет выставка, в которой мы приглашаем всех участвовать. Она будет называться «Дамское увлечение». А сейчас позвольте выполнить почетную миссию награды Лилечки нашей от русской общины. Русская община учредила за достижение в области искусства орден, который называется Орден Задорного Петуха. Из драгоценных камней. Пушкинская награда. Награждается орденом Задорного Петуха. Пушкинская награда. Лилия Маржина. Как под цвет платья подходит. Костюма вообще. Смотрите, какое сочетание. Это же надо. Супер. За достижение президента клуба флористики, за многолетнее служение искусству в области оживления и увековечения даров природы в связи с юбилейной выставкой, с пожеланиями здоровья, благополучия, успехов в творчестве. Мы думаем, что наша коллега еще не исчерпала своего творческого потенциала. Друзья и коллеги, русская община. Сейчас я хочу объявить небольшую музыкальную паузу, поскольку Лилию Анатольевну пришли поздравить с этой выставкой студенты музыкального лицея имени Сергея Рахманинова. Анатолий Палко, ты первый, да? Пожалуйста. Георг Драйгер, концертная пьеса. Тебе надо присесть.
вам. Человеку, ради которого все было затеяно, автору нашей прекрасной Лилии Анатольевне Маршиной. А в это время Сашенька готовится к вашему. Дорогие друзья, по-другому не могу сказать, потому что тут пришли люди, которые все мне очень и преочень дороги. Спасибо вам огромное. Спасибо моим девочкам из клуба, потому что эта выставка, ну, в какой-то мере вроде и моя, но в то же время это результат нашей работы, результат нашего содружества, результат того, что мы уже, по-моему, и не можем друг без друга. И благодаря им, моим женщинам, все-таки как-то, хоть на ладан, но дышим. Всем огромное, преогромное спасибо. Я хочу сейчас сказать, чтобы каждый, кто кому надо будет раньше уйти, чтобы не ушел без моего, ну, малюсенького такого. Я подготовила миниатюры флористические. Они каждая, знаете, двух одинаковых нету. Это первое. Второе. Они заряжены на любовь, на доброту и на счастье. Каждый, кто будет уходить, вы возьмете по одной такой миниатюрке. А я сейчас хочу предоставить слово Ларисе Ивановне Михайло, нашему доброму ангелу, потому что с ее добрых начинаний начинался наш клуб, потому что благодаря ей жители города, и не только города, всей Молдовы узнали про флористику, узнали про наш клуб. Спасибо ей огромное за поддержку ежечасную. И, в общем, вам слово. Спасибо большое. Очень приятно видеть такие оживленные, такие добрые, счастливые лица всех друзей, флористов и Лилию Анатольевну, и организатора выставки. Спасибо огромное, что вы всегда распахиваете двери перед искусством, что вы даете возможность зрителям увидеть красоту, увидеть вдохновение, увидеть мастерство. Идя на эту выставку, я испытывала очень сложные и противоречивые чувства. С одной стороны, радость, потому что есть очередная выставка, персональная выставка Лилии Анатольевны. А с другой стороны, мне, конечно, очень и очень грустно и больно, что таких выставок, к сожалению, показывается все меньше и меньше. Не потому, что учреждения культуры не хотят видеть флористов в экспозициях. Нас всегда принимают и в Национальной библиотеке, в отделе культуры, и в библиотеке Ломоносова, и здесь, в этих стенах, и во многих других учреждениях культуры. С большой радостью. Но, к сожалению, флористы сегодня утратили свою активность. С чем это связано, трудно сказать. Жизнь, конечно, сложная, но тем не менее мы нуждаемся в праздниках, мы нуждаемся вот в таких прекрасных мгновениях красоты. Поэтому за три года, увы, за три года это первая выставка флористов у нас в республике. Хотя были годы, когда выставки по 10-12 выставок в год. 25 даже было. Даже 25 выставок в год было. И, к сожалению, сейчас такая очень длительная пауза, которая заставляет сомневаться в возможности клуба, активно, членов клуба активно работать. Татьяна Цибулько, вижу, очень эмоционально восприняла мои упреки, но, увы, такова. Лариса Ивановна, да. Вы немножко ошибаетесь, потому что у нас весной была выставка, и каждую весну, 8 марта мы делаем выставку.
То есть три года это... Очень хорошо. Это уже слишком. Я ошиблась. Я рада, мы вот, вот все тут. Вас не всегда бывает. Я была в отъезде, поэтому я не присутствовала и посчитала, что действительно вот такое вот... Я прошу прощения, тогда упреки мои несостоятельны, и мы, конечно, все хотим видеть чаще флористов в стенах учреждений культуры. Что здесь, на этой выставке, мы видим, это работы, это ретроспективная выставка, на которой представлены работы, работы разных периодов творчества и периода и максимальной активности Лилии Анатольевны, когда она очень много работ создавала, когда они буквально лились как из рога изобилия. Ну, это были годы, наверное, 20-летней давности. Вот тогда была наибольшая активность. Сейчас, конечно, в силу разных обстоятельств работ создается меньше, но все равно они создаются. И они здесь, в этой экспозиции, тоже присутствуют. Мы стоим на фоне большой серии работ, японской серии. В общем-то, это особая любовь Лилии Анатольевны, Япония, ну, как любовь всех флористов, потому что именно в Японии 6 веков, более 6 веков тому назад зародилась Ашибана, давшая начало флористике. И, конечно же, эти работы созданы под большим воздействием и творчества Ирины Павловны Ивановой, царствие небесное, нашего незабвенного учителя и вдохновителя флористов, потому что и Лилия Анатольевна, и Ирина Павловна очень любили Японию, ее поэзию, культуру, искусство, и вся эта любовь, конечно же, в этих работах передана с большим мастерством, с большим талантом. Очень, это только небольшие, можно сказать, небольшие серии, хотя они длятся годами, длились годами, как жемчужинки на ожерелье дополняли одна другую. Серии огромные, но многие работы и прекрасно уходили в разные страны. Лично я увозила в Италию работы, в Румынию, в Россию. Во многие-многие страны уходили эти работы. И это счастье, что они живут, что они радуют зрителей в других странах. Ну и радовать, конечно же, нас они должны и радуют. Радует меня и серия «Музыкальные инструменты народов мира». Это тоже только небольшая часть, огромность прекрасной серии, в которую Лилия Анатольевна, конечно же, вложила всю свою любовь к музыке, классике, к народному искусству. Поэтому наряду с классическими инструментами представлены и народные музыкальные инструменты, и молдавские, и украинские, и бандура, и най, и лютня, и многие другие замечательные. Мне очень нравится ее серия, посвященная танцу. Я не знаю, вот почему-то я никогда не спрашивала, танцевала ли Лилия Анатольевна, но танец она тоже очень любит и чувствует его. И поэтому, конечно, видя образы Майи Плисецкой, видя образы навеянные Анны Павловой, нельзя не восхититься точностью и образностью этих портретов. Конечно, хороша ее серия, посвященная исторической тематики, здесь и образ Пушкина, и Натальи Николаевны, здесь образы деятелей русской культуры, молдавской культуры. У нее есть совершенно замечательный портрет Штефана Челмари, который она подарила Национальному музею истории природы и этнографии. Замечательный портрет, который находится в коллекции этого музея. Я хотела сказать о том, что
мы благодаря российскому посольству, российскому центру науки и культуры уже много лет тому назад, 7 или 8 лет тому назад, издали книгу, посвященную клубу флористов Диане. Эта книга была издана благодаря поддержке, материальной и моральной поддержке. И, конечно же, сейчас готов еще один замечательный альбом, в котором, кстати, принимала участие в создании этого альбома и куратор выставки Татьяна, умничка большая, которая помогла скомпоновать многие работы. Этот альбом посвящен творчеству флористов и поэтессы Валентины Костишар. Альбом собран полностью, он готов для полиграфического исполнения. И только ждет того светлого часа, когда появятся деньги, а эта сумма где-то, наверное, около 1000 евро, которая позволит воспроизвести его и как бы продолжить искусство флористики, эту прекрасную выставку уже в художественном издании. Лилия Анатольевна, спасибо вам за ваше творчество, за то, что вы не сдаетесь, за то, что вы боретесь, за то, что вы падаете на колени, иногда от боли. Бывает. Встаете и идете дальше. И помогаете нам бороться со своими невзгодами, если они случаются. Дай Бог вам как можно дольше работать, творить и своим служением, искусству помогать всем творцам. Спасибо. Спасибо. Вот сейчас была затронута тема музыкальных инструментов, и я бы очень хотела, чтобы прозвучала композиция в исполнении Сашеньки Гавюк, тоже ученицы музыкального лицея имени Сергея Рахманинова. Пожалуйста. Thank you.
Светлана Перова. Очень рада вас видеть, очень рада тому, что мы сотрудничаем. Очень рада тому, что нас многое объединяет. Спасибо вам. Я представляю Национальную библиотеку. Мы с Лилией Анатольевной и с клубом фольклористов уже сотрудничаем с 90-х годов. У нас на нашем счету очень много организовано выставок. В 90-е годы, 2000-е годы у нас были по две выставки в год. Были персональные, групповые. Нам запомнилась выставка «Забовешти клипинг на тротуаре», экспозиция персонала, и дамы Лилия Анатольевна. Да. Последнее событие, которое нас очень восхитило, это был мастер-класс. Вот 8 октября мы недавно организовали мастер-класс в отделе и пригласили 25 детей из лицея Хипериона, Дурлежской школы, лицея Хипериона. И Лилия Анатольевна немножко себя чувствовала не очень хорошо, тогда немножко болела, но она согласилась, и это было такой мастер-класс на высшем уровне. Детишки остались очень восхищены. Если бы видели, как они ее окружили. Они первый раз видели ее, и Лилия Анатольевна их. Но они с таким восторгом ее окружили. Лилия Анатольевна им объясняла, показывала. И в конце все ушли домой с работой, сделанной своими руками. Это была техника Ашибана тоже. Даже одна девочка с таким восторгом говорила, а я подарю бабушке, моей бабушке сегодня день рождения. И они очень восхищены. В конце мы сделали общую фотографию. И был прекрасное событие было. Мы благодарим Лилию Анатольевну вас. И мы надеемся еще сотрудничать с вами. Всему удачи. У нас еще в коллекции есть уже большая уже коллекция флористики, которая подарена флористами вот за эти годы. И мы очень дорожим этой коллекцией. И мы показываем и эту коллекцию, и объясняем вот нашим читателям. К нам сейчас очень много экскурсий, туристы. Они заходят, смотрят эти работы. Мы им объясняем и очень дорожим этой коллекцией. Я хотела бы предоставить слово замечательному художнику, живописцу и графику Аркадию Антосяку, выставки которого у нас уже неоднократно проводились и в скором времени снова будут проводиться. И сейчас на первом этаже висит несколько его работ. Это человек, на мнение которого, в общем-то, не одно поколение живописцев и художников ориентируется. Мы очень рады вас видеть. Очень мне понравились работы, потому что они такие объемные, такие хорошие. Главное, что в них чувствуется, как растет движение самой природы с помощью вот этого красивых веточек, которые вдруг распускаются и переплетаются с фигурами. Очень хорошая тема, когда участвуют в танце девушки, женщины, портреты женские, замечательные просто. Особенно вот там Кармен, это вообще просто очаровательно. Там чуть-чуть еще акварели где-то такое легкое. Это вообще какая-то совершенно воздушная вещь. Что касается тематики, очень интересно, она разнообразная, и этим интересна. На черном фоне так хорошо и сдержанные эти цвета работают, очень красиво. Вот светло-коричневый, коричневый цвет и белый. Вы очень так органично вплетаете туда и голубой цвет, где-то у вас очень хорошо, вот какой-то создает такое пространственное ощущение. И в целом, мне кажется, что ваше воздействие ваших работ очень велико, очень хорошо. И мне поразило то, что у вас большое количество в год вы делали выставок. Это удивительно здорово. Это какое количество людей посмотрело ваши работы? И как были довольны. У нас есть несколько книг отзывов об этом. Но кроме восторга больше ничего нет. Знаете, вот в библиотеках устраивают помимо флористики еще выставку самодеятельных художников. Вот тоже ваши коллеги, они тоже удивительны, тоже, вы знаете, отдают. Ну, вы же ведь не профессиональный художник, абсолютно. Ваши. И это замечательно, потому что такие неожиданные композиции может сделать только человек, который где-то совершенно в других пространствах находится. Да. И это хорошо. Там
Потому что там объем ведь не как бы не художественного, не из чего-то такого, а внутренний. И с помощью вот самого направления веток, цветов создается движение фигур. И вообще, как говорится, поэзия именно из этого, из простого чувства. Спасибо вам большое. Спасибо огромное. Вы имеете еще одной ученицы музыкального лицея Рахманинова, Яночка Алексеевна. Нашей Дианы и, конечно, нашу любимую Лилию Анатольевну, которая такой нелегкий взяла на себя труд. С женщинами вообще знаете, что не очень легко, как говорится, их. Поэтому это ее подвижничество помогает нам держаться на плаву, несмотря на то, что Лариса Ивановна сказала, что мы уже вроде на спаде. Нет, у нас еще есть пороховница. Поэтому, Лилечка, самое главное нас не бросать, потому что если бы ее не было, я уверена, мы бы уже все расползлись бы по своим квартирам, и вряд ли это было бы существовало. Поздравляю тебя, моя дорогая, с твоей великолепной выставкой. Многие работы я даже не видела и восторгаюсь. Я думаю, японцы много бы приобрели, если бы вот эту выставку японскую они себе заимели. Так что я хочу, чтобы мы написали все это. Не надо, что японцы хочет. Да. Интересно. Да. Лилия Анатольевна, вот этот цветок, говорят, цветет бесконечно. Да, с патифилом называется. Да. Чего мы вам желаем? Это первое. Второе. Вот эта книга касается флористики. Вот здесь название «101 идея составления букета». Я надеюсь, что у вас будет больше идей. Надеюсь. Спасибо. И в продолжение своих слов хочу прочитать Лилечке стихотворение, которое абсолютно к ней относится. У нашей Лилечки в глазах осенний блюз, немного грусти под насмешливостью взгляда,
В ее годах все многоцветие листопада, пьянящее и терпкое на вкус. Все в нашей Лилечке неповторимый мир, таинственный, глубокий до предела. В нем по своим законам правит королева, и ей на все на свете можно ей простить. Нам с этой Лилечкой так нравится молчать, ей чьи-то мысли по глазам читать не ново, чтит по поступкам человека, ценит слово, но душу любит молча изучать. Как в этой Лилечке с ней хочется говорить, нет-нет, ни глупости, она их не приемлет. В ее ладонях лучик солнце кошка дремлет. И как ее за это не любить? Да. Пока есть пауза, я присоединяюсь. Дети, подождите меня секундочку, пожалуйста. Подождите. Моя дочка, ты мне все флориста. Желаю вам доброго здоровья, ой, счастья, ой, радости. Выручите ей, девочка. Мне надо разгрузите детей. Разгрузите человека, он как ёлка праздничная. Детей надо поблагодарить, Сергея, всем наших детей. Леся, я прошу прощения. У Олеси, у Олеси. Я им сделала... Свое творение Дианой нарекла ее создатель и учитель Иванова. Все силы и любовь ей дала, как дочке, о которой так мечтала. За годы, что прошли недаром, взрослело наше мастерство. Содружество по имени Диана в Республике Молдова расцвело. За это время мы сплотились в хороший, дружный коллектив. И мы признание добились, флористику в искусство превратив. Мы не художники, скорее мастерицы, которые, отставив все дела, по вечерам из лепестков творят картины над листиками ворожа. Он узнаваем каждый почерк, пейзаж ли это, или натюрморт, лесная птица, или портрет поэта, все вызывает зрителей восторг. Бывало трудно и ненастно у каждого из нас в судьбе, но мы трудились не напрасно, себя преодолев в борьбе. Наперекор всему, что нам мешало идти к победе в трудный час, на творчество Диану вдохновляла улыбка ваших восхищенных глаз, таких прекрасных и неравнодушных. Те, кто в флористику влюбился навсегда, на наши выставки спешат, как на свидание, и будут нам опорой навсегда. Мы на одном энтузиазме порой совершали чудеса, и с благосклонностью за это на нас взирали небеса. Ведь сотни выставок и множество статей, десятки передач всем показали служить искусству. Можно ли вернее? Свое подвижничество мы всем доказали. И все, и тебе, Лилечка, благодаря, что ты нас не бросаешь. Я хочу сказать, что сегодня ну, просто невероятное количество замечательных людей. И каждое выступление – это изюминка. И каждый человек, который приходит поздравить – это счастье. Но я... Одну секунду. А сейчас я хотела бы предоставить возможность... Это еще один наш сюрприз необыкновенный. Это прекрасная, великолепнейшая оперная певица. Да. Спасибо. Да. Я хочу сказать тоже два слова, всего два. Вообще-то я не мастер, конечно, говорить. Слово «певица» – это песня, но я не могу не сказать, что кроме всего прочего, а мы знаем, по какому поводу мы сегодня собрались, Лилия Анатольевна очень-очень хороший человек, добрый, отзывчивый, интеллигентный и... У меня очень мало таких друзей. Я надеюсь, что мы подруги. Нет. Спасибо. Люблю вас. Спасибо. С удовольствием спою песню
Она прозвучит на украинском языке. Называется «Ой, не святы, не сяченьки». Ой, не святы! Моей дочери Ольги Катарага. Через нее прошел творческий путь моей дочери к восхождению, и она стала народным мастером Молдовы по флористике. Лилия Анатольевна дает дорогу молодым талантам. Она удивительный человек, неиссякаемой творческой энергии. Она добрейший человек. Ее обворожительная улыбка располагает к себе, и хочется всегда сказать ей добрые слова. Спасибо. Лилия Анатольевна, Спасибо. Живите долго и счастливо в своем творчестве. Продолжайте свой труд, и пусть это будет бесконечно. Передавайте свой талант молодым. Делитесь своим творчеством, и я буду счастлива, если я доживу до тех дней, когда снова через год, через два, через 10, через 1000 лет мы вас снова увидим в полном здравии, счастливой, здоровой, прекрасной, цветущей, полной сил и энергии. Спасибо. Я люблю вас. Спасибо. Надежда Григорьевна, это сестрички, еще одна сестричка, которая тоже любит нашу флористику. Да, если не выступишь, не уйдешь. Лилия Антоновна, я буду очень краткой. Вы, конечно, удивительный человек, и у вас столько энергии не только создать картины и выразить в них свое состояние души, свой творческий порыв,
но и прекрасный организатор, потому что люди, которые пришли сюда, они так же неустанны, как и вы, видеть ваши картины. Я, конечно, в восторге. Вы сменили тональность. У вас на белом фоне больше картины. Это так притягивает, потому что более четко выражены. Если это ножка балета, то это балерины, то это, конечно. Лилия Анатольевна, я не устаю. Вы не устаете вот все это делать, а я не устаю вами восхищаться. Спасибо. При всем том, что вы, как говорится, хороший организатор, и благодаря хорошим людям вам удается организовать такие выставки в таких прекрасных зданиях, это благодарим этих людей, я, конечно, их не знаю, но я преклоняюсь. Спасибо. Ну, а вам могу только сказать, как Рубальская говорила, погляжу я на вас хороша. Спасибо. Три морщинки, подумаешь, трудности, голос звонкий, красотка душа, ну а в сердце вечное творчество. Всех вас поздравляю. Я могу выразить благодарность руководству нашей библиотеки, нашему институту, нашей научной библиотеке имени Андрея Лупан за предоставленную возможность провести эту замечательную выставку. Я хочу поздравить от имени нас. Спасибо, Таня. Мы очень рады вам. Таня провела неимоверно огромную работу по созданию нашего альбома. И сейчас только благодаря ей состоялась эта выставка, благодаря помощи всех сотрудников, благодаря вниманию, благодаря их доброте, культуре. В общем, спасибо. Всем низко-принизко кланяюсь. Здоровья.
пол мне говорит, вот ты хоть делай, чтобы я был, ну какая суета такая, нету времени, а то вот тут так вот бегаешь, вот какой-то в дубке такой. Я уже сколько не находит это время. Я помню, что ты написал. Хорошо, заказать начнут еще. Есть работа? Одна. Одна. Ну, столько надо сделать.